Поставьте лайк-то, подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. Куда будешь? Что? Откуда будешь? Из, из России. России. вижу, что ты из России. Откуда именно? Из Томск. Томск, понятно. О чем общаешься с украинцами? Что понятно? Где Томск? Где-то возле муха. Ну ты же даже, даже не знаешь, да? Я же говорю, где-то возле Мухаса. А это что это такое? Мухаса... Ну, такого это даже и нет. Это вся Россия. Ну, ну хорошо. хорошо. Давай. А, а ты откуда? Город Сумы. Какой? Сумы. Сумы. Так. И, и как дела, дела у тебя? Нормально. Ну, тебя, тебя не призвали, ты воюешь. Я родом из России, я не гражданин Украины. Ты, ты русский? русский? Я хакас, я родом из республики Хакасия. Почему ты хакас? хакас? У Причем тебя гражданство Гражданин Российской Федерации. И ты в Сумах? В Сумах. Я не русский, я хакас. По национальности я хакас, по гражданству так? гражданин Российской Федерации. Так когда была перепись населения в 2019 году, мне задали вопрос, кто я по национальности, и я ответил, что я хакас. Ну да, тут, он, ты национальность Хакас, гражданин Российской россии, Федерации, все верно. Честно. Ты блок ведешь в школе, да? Записываешь что-то. А? Nah. Ну, за зачем? Ну, давай с тобой пообщаемся, а то я выводы могу временные сделать тебе. Давай пообщаемся, задавай вопросы. Ну вот. нет, ну ты же хотел задать. Я здесь захожу и слушаю, что мне говорят. У меня вопрос, я могу тебе задать а, вопрос. У меня вызывают только... Это нормально, не обращайся. внимания. Ты же Хакасия, Хакасия, я из Томска, а да? ты, ты даже не знаешь, где Томск. А где Хакасия. Хакасия. Где на... находится Хакасия? Сибирь находится. Дайте. Я туда -то каждый день Я знаю, где да. находится. Ну Дайте. назови мне, пожалуйста, какие регионы граничат с Республикой Хакасия. Зачем? Ты же ежегодно туда ездишь. Назови мне. Ну, давай. Новосибирск. Дальше Республика Алтай. Дальше Красноярск. что то не знаешь? Зачем, Зачем ты мне говоришь? Сейчас? Ну если я задаю вопрос, ты не можешь ответить. То есть, ну ты делаешь mm. паузу, и я понимаю, что ты не знаешь. Это нормально, когда граждане Российской Федерации не знают. Я знаю, я был на Яна, Сушинцы, ГЭС, ГЭС, я там везде был, в ими был, прыгал, да, куда ты. Ты знаешь прыгал, где ты это вообще? Куда прыгал? В Краснодарский провал. Красноярск находится от меня 650 километров. Причем, Хакас. Хакас. Ну, да, ты это за Хакасия. Хакасия, Это же не Красноярский край. Ты, ты спросил, что, какие ты регионы граничат? Так ты не ответил мне. Я за тебя. Ты слушай, ты вообще внешнюю. Вообще. Что ну, да, вас да, интересует? Пока не знаю. Но вы же общаетесь на эти темы. Вот какая у вас сегодня есть под тема? Специально нет. Я обычно отвечаю на вопросы. У если от... есть вопросы. Потому что... Понятненько. Вы откуда будете? Город Ижевск. Ижевск. там у нас какая республика? Удмуртская. Удмуртия. Понятненько. Какие у вас есть проблемы в республике Удмуртия? Проблемы. Ага. Угу. Нехватка рабочих сил. Как давно она началась? За 22 -го года. Почему? Промышленный город. Ага. Военно-промышленный. Город ага. вот производство. То есть люди, получается, не поддерживают российскую военную промышленность. Россия не поддерживают. Их нет! Нету. Квалифицированных людей. Кадров нету. Производство растет, надо больше производить. Ага. Заводы там один. Стоят из людей. Так а государство Новое каким образом спрятает. Государство каким образом развитию этих промышленностей? Они как-то привлекают людей из других регион, регионов или нет? Нет, ну это не государство, это же компании, они привлекают, конечно, из других регионов. Ну, это государственные. Государственные предприятия или же Нет, частные? А да, какие это у вас там есть частные предприятия по разработке военной техники? например. И что, вам этот государственный каким образом вот оно не поддерживает развитие этой промышленности? Ну, что значит не, не поддерживает? Чем? Кадрами? Кадрами, да. Ну у нас есть там профтехучилище, есть там это. Просто желающих в свое время э, учиться таким а специальностям не было. А почему сейчас нету? Ну, сейчас, сейчас может быть, и есть, но еще учиться надо, нужно же время для этого, правильно? То есть получается, сейчас у вас там на предприятии кризис. Нехватка кадров, да. Вы спросили, какие проблемы? Вот я вам говорю, экономическая такая проблема есть? Нехватка людей. Соответственно, всех людей, которые были вот тут. Каких-то других, других отраслях и всех подтянули, кого смогли. Соответственно, в других отраслях там, строителей стало меньше. Электрика стала меньше. Спрос большой на людей. У меня вопрос. Сидел? Куда, куда в... сидели дели люди? Да. Вы не поняли, что я сказал. Я понимаю, что людей много. Они изменяют свои квалификации, идут к вам работать, обучаться и так далее. Строители стоят меньше и так далее. Где люди попросили. Смотрите. Смотрите. Вы я реально не поняли, что я сказал. Я понял, вот. что Были раньше... Был, допустим, строитель раньше, да? Строитель. Он uh -huh. был строитель. Сейчас на заводе, там, ему предложили 300 тысяч зарплату. Uh -huh. Он, соответственно, пошел туда. Или электрик был, например. Сейчас электрики очень, там, это вообще востребованная специальность, потому что они, ну, все эти электротехнические, все вещи, они очень сейчас, э, как бы, на заводах нужны такие люди. Вот он был электриком. Ага. ушел туда, соответственно, на завод. Соответственно, там откуда он ушел, человека не стал. Так по всем, не кричите, по всем отраслям, понимаете? Плохо слышно. Понял. Так получается, вы проблема заключается в руководстве, которое не может привлечь новых сотрудников. Что ну, вы что-то? Ну, смотрите, вы говорите, строителей и электриков забирают с руками. Так. Ну. Ну. В чем проблема? Последние, Прив... последние два года это происходит. Ну, соответственно, их что? Мало, их мало. Да не кричите, вас плохо слышно, когда начинаете кричать. Не нужно кричать. меня? Когда начинаете кричать, да, идет очень плохой звук, искажение звука. Поэтому успокойтесь, нормально общайтесь. Я просто вы как-то... Есть проблема с людьми, которые, я так понял, или не хотят идти работать, или же нету квалификации. Правильно я понимаю? Хотят, нет такого понятия. Нет квалификации. Я хотят вообще... Есть человек, который работал на строительстве, да, на стройке за, за 80 тысяч рублей, ему предложили зарплату 300 тысяч на этом предприятии. То есть он захотел туда пойти. То есть это его хотение. Он мотивировал себя намного выше зарплаты. Здесь не нужно меня вводить то нету понятия как хотел или не хотел. Но вот как это образом. Это не желание, это, это в смысле выше зарплата, он идет туда. Это желание, да. желание получать больше. Вы сказали, что х... люди не хотят идти. Вы сказали, что люди, которые изменяют работу, квалификацию со строителя, они переходят, переходят к вам, да. переходят за больше, да. больше за зарплатой, которая намного больше. Это желание, это хотение получать больше. Ну хорошо, ладно. Вы ну, не я... имели. Ввиду. Хорошо, ну, ладно. Тогда такое желание. Да, да. Хорошо. Ну это Но. хорошо, что люди у вас чуть-чуть э, этой промышленности. Будет меньше их, будет меньше проблем для других государств. На это, я, вам надеяться остается. Так почему? Это же логика. Если бы граждане Но. Российской Федерации Но. поддерживали Российскую Федерацию и зная, что на этом предприятии можно выработать намного больше технологий или какого-то любого иного там, предмета, который участвует в боевых действиях, да, там любая, любая техника, да, любые процессоры и так далее, они бы туда летели даже без, за, бесплатно. А так как вы говорите, что предлагают зарплату 300 тысяч рублей и есть проблемы с людьми, вот тогда я понимаю, что людям, людям нас то, что Россия где-то воюет, защищает из У вас опять логика, конечно. Это вообще какая-то... Люди без зарплаты должны побежать куда-то производить. Кричите, Зачем? Зачем? Не кричите, ну, Объясните мне тогда проблему, почему да ваше ва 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 предприятие вы? дает такую большущую зарплату 300 тысяч рублей, это в 2-3 раза больше, чем на стройке. Почему тогда люди не бегут к вам работать? Кому к нам? На радиозавод почему? почему не идут работать? Да, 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 да. да. Идут, я, я, вы меня не слышите, я вот вообще работаю, у меня как раз строительная отрасль больше. Они как раз от нас уходят туда. Не кричите, на заводы, не, не нужно кричать. Я спокойно говорю. Я же вам говорю, когда вы повышаете голос, когда у вас идет возб... Сделайте потише это к себе. Да. У вас искажение от микрофона идет. Я сделаю пониже, вы начнете кричать и будет снова искажение. Не воз... Люди не идут к вам работать, потому что они этого не хотят. Это логика. К нам, к нам к строителям? Вы Нет, к вам вот этот радиоежавский завод, радиоежавское предприятие. Так они ушли уже. Куда они ушли? Они ушли, застройки ушли. Я вам объясняю, вы что не понимаете? Так есть проблема, вы говорите в кадрах, есть проблема. Еще не хватает, да, еще уже не хватает. ваше предприятие ну? хочет еще больше разработать. Конечно, производить больше. Видите, там уже, вы... там уже город не, не рассчитан кричите, на это, понимаете? Не, город не рассчитан. Не нужно кричать. Вы не, перестаньте, давайте. Либо... Говорите на том уровне, на том тоне, на котором... Я говорю, как могу, все, давай успокойся. Вы кричите сейчас. Успокойся, успокойся. Проблема в кадрах заключается в том, что люди туда не хотят идти работать. Это логика. Ну, я понял, о чем именно болтаете. Да, да о чем, чем угодно. Вы откуда будете? ВКБ. Екатеринбург? Екатеринбург. Так. Слушайте, как у вас там э, обстоятельства? обстоять обстоят дела со строительством метро? О, вспомнил дедушка детские годы. Ну? Вот одна детка есть, и, по-моему, э, мои внуки вы строят. А что не строить? Уже 30 лет прошло после распада Советского Союза. А, 32. Руси, ты знаешь, вся фишка в том, что э, вот Уральский климат и уральская земля, там можно гранит грызть. То есть Советскому а Союзу это? это не помешало, Российской Федерации с новыми технологиями. А, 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 а сколько при Советском Союзе построили там? Целую ветку построили в Екатеринбурге, после чего ничего не строилось. А что? Yeah. А что? В Советском Союзе ее заложили и построили. Да, Здорово. давайте посмотрим. Метро Екатеринбург. Так и впишем. Метро Екатеринбург. Так. Открыли 26 апреля 1991 года. Уральская машиностроительная... Это то, что строилось... Это то, что строилось... Это то, что строилось при Советском Союзе. Вот, это открылось... Уральское ну, строительное предприятие... Все а ну. остальные. Открытие, открытие и строительство две разные, два разных понятия. Ты представляешь, как это дорого грызть гранит. А что, денег это нету денег. в России? Подождите, в России а? нету денег. Ты представляешь, что стоит грызть гранит? Тут, а тут сплошной камень. Это деньги. Это деньги, да. В России а, нету ну, денег? Да. Мы даже арендовали, по-моему, насколько я знаю, у нас арендовали какой-то супер-пупер-робот, то ли у то ли еще у кого-то, короче говоря, который мог грызть всю эту скалу. Вот и представь себе, вот скалу вот так вот на глубине, допустим, 100 метров грызть, это тебе не... Пить, да, какие еще... Ну, слушайте, вы давайте не будете что 100 метров когда вы пытаетесь сейчас сравнить метро в екатеринбурге с одних из самых низких станций метро ну давайте вы чуть-чуть давайте мы в реальность вернемся я задам еще раз вопрос при советском союзе была возможность после распада советского союза когда технологии начали развиваться и в российской федерации сейчас денег намного больше возможностей нету правильно я понимаю Полутора миллиона метров. Ну, сейчас вот это самое, прикинули, почитали, что это слишком дорого, и пытаются развивать и наземный транспорт. На самом деле. Площадь Екатеринбурга 1112 километров, площадь Харькова... У нас самый компактный миллионник в мире. Площадь Харькова у нас получается... 310, это в 4 раза меньше в Харькове за этот момент, в государстве, которое подожди, вообще, подожди, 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 государство, государство, которое о... можно сравнить, там, например, с Польшей, ой, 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 точно не из Российской подожди, Федерации. Подожди, подождите, подожди, секунду, секунду. Что? У нас самый компактный миллионник в мире, и это самое, ты что-то тут немножко приврал. Приврал а, в чему? 1112 квадратных километров площадь Екатеринбурга и 310 квадратных километров площадь Харькова по населению и там, и там полтора миллиона. Сейчас посмотрим, давайте. давайте, давайте. Вы загуглите и мне скажете, я правильно понимаю? Да, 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 да. Все, вопросов нету. Может быть, сейчас э, вот эти вот э, города спутники туда включили. Давайте, давайте, пишите. Площадь к... ЕКБ. <реклама> какая площадь? О, вот. пытаюсь посмотреть. Ну, я заш... нашел это за секунду. Население... Полтора площадь. миллиона. А, агломерация! <связь> так, агломерация, так, конфессии... Площадь какая? Вот сейчас пытаюсь найти, но площади что-то нет. Сейчас, подожди. Так вы пишите площадь Екатеринбурга и все. Так это, я, я так и забил площадь. Ну как, я, я пишу вот площадь Екатеринбурга, мне сразу показывает площадь ЕКБ. Мне сразу с площадь пятого года и еще Тысяча сто двенадцать километров. У вас сколько показывает? Сейчас, подожди. Жду. Я просто вики смотрю я политики смотрю. Да, понял, а, понял. Вопросы. Отделение, часовой пояс. Это... А, да. площадь есть, да. Ага. Какая? 1110. Ну, 1110. Это в 4 раза больше, чем площадь в Харькове. Мы сумели построить. А ну-ка, сейчас подожди, я посмотрю в Яндексе, как там площадь. В Яндексе, в Яндексе на 20 метров больше площадь. Интересно, да. Давайте еще в Яндексе, за, за, Яндексе. У Ларисы, Ларисе задайте вопрос. Лариса все знает. Сколько? Если ты, если ты в Екатеринбург, Площадь а, э, какая? Ну вот та же самая площадь, но, скажем так, э, блин, одна треть это чисто леса. Вот. О, блин, так она еще и волчиху принимает. Это... Дед, смотри, открывай Яндекс карты. -то, -то, смотри, Яндекс карты пишу. Яндекс карты открываю их. В Яндекс картах беру ЕКБ. Екатеринбург. Тут сразу показывает Свердловская область. Правильно, правильно. И здесь показывает сразу всю площадь. Все, что находится сейчас в Екатеринбурге. Все, что находится в Екатеринбурге, это его площадь. Это официальная площадь города Екатеринбург. Так вот. Это и э, очень Россия настолько что у нее нет денег и технологий? У нас есть все. У нас есть все. И мы вас по мере возможностей в Харькове что-то строят, что-то делают, что-то проектируют. По сегодняшний день продолжается строительство второй ветки а метро. Второй ветки метро. Помимо этого строят дополнительные новые ЖК, строят подземные школы, подземные детские сады, подземные больницы. Город один из самых чистых городов во всей Украине, не беря под внимание, что его ежедневно обстреливают. Вот, и один из самых красивых городов.